обращаемся все на флешках, которые могут и потеряться, и компьютер может сгореть, но ну, лучше, конечно, тоже. Бумажный да. носитель тоже важен. Да, ну только буквально вчера у меня одна дочка в этом саду, mm -hmm. а вторая в другом саду, у бабушки. И нас попросили на родительском собрании перенести mm -hmm. семейную фотографию. мы mm -hmm. что-то как-то затянули, и вчера я в спешке уже вечером достала фотоальбом семейный. И когда ребенок увидел этот фотографион, ей настолько было интересно. Она села, я не могла у нее, я думаю, Настя, нам спать ложиться. А ей вот настолько интересно. тут же вторая прибежала. Мама, мы будем альбом смотреть. У нас их несколько, я говорю, хорошо, мы сегодня смотрим один, все остальные завтра. я бы я блядь, услышала, извините, что перебиваю. Обязательно должна быть что сейчас мы делаем это, потом мы, то самостоятельно. То есть mm -hmm. вот это, конечно, очень здорово. И я считаю, что он не должен стоять, как вот у меня, по крайней мере, mm -hmm. очень высоко, э, mm -hmm. но нужно mm -hmm. его где-то пониже, чтобы он в поле зрения, хотя бы на его поле зрения попадал, mm -hmm. можно было иногда, даже когда дети что-то шумят, сказать, давайте мы с вами сидим посмотрим на карман. Ну, то есть младший глядя на старшую, у нас есть очень одна забавная фотография, где мы ее фотографировали с цветами про бабушки в деревне, はい。 такие вот осознания какие-то произошли. Я думаю, что они у каждого произошли. Мне очень важно было, чтобы мы осознали, что у нас есть эти традиции, потому что мы готовы традиции. Да какие сейчас традиции в современном мире вообще их нет абсолютно. Оказывается, они у нас есть, и мы ценим их ценим, давайте и много их, и давайте взращивать дальше. И я так продолжаю, да? старший, вот, который сейчас в стадии ходит, родился 29 декабря. И каждое 29 число любого месяца я фотографирую своего ребенка. Вот фотографии, знаете, как У нас социально есть альбом, где эти фотографии у нас как бы не вклеены сейчас же все. Вот, мы вот туда вкладываем, и он очень любит смотреть. Сейчас вот у нас родился второй ребенок, ему 6 месяцев, и мы каждое 19 число я фотографируем ребенка, да. У нас два ребенка. Мы фотографируем постоянно, и у меня у ребенка у старшего, ну, так, он, он прям вот, с таким впечатлением себя смотрит, себя, что он был маленький, что он был маленький, такой же, как у него сейчас брат, э, что вот там такие фотографии иногда забавные. Иногда он смотрит, что вот у него там что-то грязное или что-то он показывает, он меня не любит ходить мокрым или там грязным, или...